Поступила в продажу очень красивая двухкомнатная квартира для большой семьи. Уютная, красивая, 2 спальни, большая кухня-студия со всей встроенной мебелью и техникой. У нас тут все очень красиво. Это у нас первая спальня с большим телевизором. Это гардеробная. Есть еще вторая спальня. Тоже очень красивая и с выходом на террасу. На полу у нас паркет елочкой во всей квартире. Большая кухня-гостиная, где можете отдыхать всей вашей дружной семьей. Встроенная техника, холодильник, шкаф под кофемашину. Есть посудомоечная машина. И санузел. Очень красивый большой санузел с полноценной ванной, с сушильной машиной и с стиральной машиной. Большое красивое зеркало при входе и нишевая зона для ваших вещей. Записывайтесь на просмотр. За эту квартиру 61 метр квадратный, $125 000. Как вам обзор? И пишите ваше мнение в комментариях.